Всем привет на канале Favorite Fishing. Обычно мы не выпускаем обзоров, когда в наши текущие линейки добавляются несколько новых длин и тестов. Но теперь подвезли достаточно крупное обновление для одной из наших самых популярных линеек. Поэтому сегодня я вам расскажу о длинных и коротких, о новых скайлайнах. Если кто не знает, Skyline появился у нас как лайтовый береговик. В то время такие удилища были в дефиците, и мы хотели сделать то, что нужно было нам самим для участия в береговых соревнованиях. Потом к Skyline добавились уже не совсем лайтовые удилища, а потом и совсем не береговые. И теперь Skyline, не побоюсь этого слова, наша флагманская линейка, в которой скоро можно будет найти удилища на все случаи жизни. Итак, текущие осенние обновления включают в себя две линейки абсолютно разноплановых моделей. Первые — это береговики длиной 9 футов. У нас уже была одна модель с такой длиной 902L с тестом до 14 грамм. Мы ее разрабатывали для соревнований на различных мелких озерах, для соревнований на щучьих платниках и так далее. Эта модель зашла нашим спортсменам, и к нам начали поступать просьбы сделать более мощные модели. Поэтому теперь в линейку мы добавили три новых модели. Это 902 ml с тестом до 18 грамм, 902M с тестом до 26 грамм, и 902 MH с тестом до 35 грамм. Эти удилища позиционируются у нас как чисто джиговые, но если вам нужно метнуть какой-нибудь кастмастер куда-нибудь за горизонт, то Skyline с этим отлично справится. То же самое касается и морских металлических джигов. Кстати, прототипы длинных моделей я тестировал во время крайней поездки в Эмираты и снимал об этом влог. Вот здесь по ссылочке можете его посмотреть. Для любителей посмотреть, как работает бланк, как он гнется на забросе, я снимал замедленное видео с тестирования и постил у себя в Инстаграме. Если вам это интересно, подписывайтесь. Кстати, у этих удилищ есть еще, можно так сказать, морские корни. Дело в том, что рыболовам в Ирландии наш Skyline пришелся по вкусу при ловле сибаса. И, естественно, они захотели более длинные модели. Наш простафер Марчин активно принимал участие в тестировании и разработке этих длинных моделей. Если кому-то интересно посмотреть, как ловят нашими удочками в Ирландии, мы оставим ссылочку на его YouTube-канал в описании. В Ангую будут вопросы про более длинные модели. Дело в том, что сейчас в береговом спорте сняли ограничения на 9 футов, и многие спортсмены ринулись искать более длинные удилища. Естественно, стоит ожидать реакции от производителей, которые хотят хайпануть на этой теме и быстренько выпустить удилища длиной под 3 метра. Наша позиция здесь такова. Мы не хотим делать просто модное 3-метровое удилище для того, чтобы быстренько срубить на этом бабла. Удилище должно быть функциональным и выполнять свою задачу – бросать далеко. Причем эта разница в дальности заброса должна быть существенная. Если это удилище будет бросать на 1,5 метра дальше, чем девятки, но при этом будет тяжелым и неудобным, то овчинка выделки не стоит. Кроме того, по своему опыту морских рыбалок, береговых морских рыбалок, скажу, что девятка — это вот как раз та оптимальная комфортная длина. То есть удилищами выше 9 футов уже откровенно ловить неудобно. Но в любом случае мы работаем над этими удилищами, уже есть образцы, и скорее всего, если такая модель выйдет, то она выйдет в нашей новой топовой линейке Black Swan. Так, с длинными вроде все понятно, теперь поговорим о коротких. Я думаю, те, кто давно ловит спиннингом, помнят те времена, когда в лодочной ловле у нас были популярны только удилища длиной до 7 футов. Потом как-то очень быстро все поменялось, и теперь средняя длина лодочного удилища это 7,6, то есть где-то 2,30. Но потребность в коротких удилищах все-таки осталась. Естественно, сейчас их больше используют для твичинга,
Ну и есть фанаты, скажем так, американского стиля, которые предпочитают джиговать короткими удилищами. В то же время мы сняли с производства такие популярные раньше модели, как Варита и Визор, но морально устаревшие сегодня. И таким образом у нас образовался некоторый дефицит коротких удочек. Поэтому мы приняли решение расширять модельный ряд Skyline в этом направлении. Теперь мы добавили 3 модели с ростом 7 футов, то есть 2,13 метра. Это 702M с тестом до 21 грамма, 702MH с тестом до 30 грамм и 702H с тестом до 45 грамм. Эти модели можно охарактеризовать как 50 на 50, то есть 50% джиг, 50% твичинг. Ручки мы специально сделали укороченные, чтобы было удобно твичить. Естественно, в модельном ряду удилищ, которые позиционируются для твичинга, есть удочки, которые продернут рудру. Модель 702H подходит для твичинга крупными воблерами, 130-ми и даже вплоть до 160-х. Кстати, если говорить именно о рудре, то мне вполне достаточно модели 702MH для твичинга этим воблером. Новые модели Skyline, как и вся линейка, выпускаются в 2 комплектациях. Это модель Skyline TZ, на которой установлены кольца Fuji Torzite и пробковая рукоятка. И модель Skyline без всяких индексов, на которой установлены кольца Fuji Alkanite и рукоятка из Евы. Кстати, думаю, вы уже заметили, что кольца поменяли цвет. Дело в том, что Fuji недавно сняли с производства стальные кольца в серебристых рамах, и мы решили поставить кольца в темных рамах, которые больше гармонируют по дизайну с удилищем. Итак, я думаю, данный обзор положит хорошее начало новой традиции. Мы теперь будем рассказывать о всех обновлениях, потому что большинство наших удилищ специализированные, и даже отдельные тесты и длины заточены под какие-то определенные задачи. Если у вас остались вопросы по Skyline, задавайте их в комментариях, а также не забывайте подписаться на наш канал, чтобы не пропустить новые видео. Пока!